Всем привет, дорогие друзья! И раз в прошлом ролике мы затронули 2018 год, то почему бы не взять еще одно аниме из того времени? Тем более в недавнем опросе по следующему ролику оно заняло первое место. Поэтому сегодня мы с вами узнаем, как из обыкновенного серого офисного клерка превратиться в маленькую голубую слизь, способную захватить и съесть весь мир, победить всех врагов и стать почти всемогущим богом. Представляю вам аниме под названием «О моем перерождении в слизь». Но перед тем, как мы превратимся в желе, я хочу попросить вас сделать для меня уже по традиции 3 одолжения. Первое, поставить лайк под роликом. Второе, подписаться на канал. И третье, подписаться на телегу, где я публикую немало дополнительного контента. Ведь, как я часто повторяюсь, тебе просто, мне приятно. Приготовься и погнали! Повествование начинается после странного флешбека. Нас из огня и паники перекидывают в современную Японию и ее столицу Токио, где проживает 37-летний маг-девственник Миками Сатору. Живет герой, по его же словам, скучной, но не бедной жизнью. Однако все его успехи по типу большой зарплаты и хорошей должности в компании нивелируются тем, что за все 37 лет Миками ни разу не прикасался к женщинам. А вокруг постоянно столько красавиц, и ни с одной главному герою не свезло. Впрочем, парень не теряет надежды и продолжает ходить по улице с улыбкой и встречается с друзьями, пока в главного героя на скорости не воткнулся острый нож. Причем изначально случайный убийца планировал атаку на товарища Миками, но наш ГГ, будто ангел-хранитель, не позволил причинить вред другу и сам подставился под удар. Как итог, быстрая потеря крови, слабеющее дыхание и холод, охватывающий все тело. Единственное, что всплывает в голове у Миками, это оставшийся дома компьютер с секретной папочкой и невнятный голос в голове, докладывающий Сатору о приобретении каких-то новых навыков. Невосприимчивость к боли, к холоду и к жаре. В общем, ГГ, похоже, столкнулся с предсмертным бредом. Хотя через мгновение, уже после смерти, мертвый Миками понял. Голос тот, что был перед смертью, разговаривает с ним до сих пор. И, видимо, сейчас его сознание перенеслось в совсем другое тело и мир. Волшебный, фэнтезийный, где отныне бывший офисный планктон стал голубой слизью с очень мощными возможностями, дарованными ему самой судьбой. Некий голос же продолжает активно объяснять слизи, что да и как устроено вокруг ГГ. Во-первых, разговаривать слизь на данный момент не способна. У слизи нет рта, поэтому герою придется только мыслить. Во-вторых, слизь довольно сильно отличается от человеческого тела, что логично, а потому желе доступен огромный список самых разных навыков, ранее недоступных из-за человеческой оболочки. Поедание предметов, переработка мусора в полезные материалы, плавание под водой без задержки дыхания и тому подобные плюшки. Но даже на вид имбовые скиллы не лишили ГГ прирожденного чувства страха. В один миг в пещере, где веселилась слизь, произошел знаменательный случай. Какое-то огромное по ощущениям существо призвало к себе слизь с интересным предложением. Незнакомец даст слизи способность все видеть в HD качестве вокруг, а слизь должна будет остаться с ним на некоторое время. К сведению, этот незнакомец также может спокойно читать мысли желейного прикола, так что неумение говорить не помешает голубому шарику согласиться на сделку с сущностью. И обзор получен. Глазики работают, и наконец слизь может увидеть того, с кем пришлось пойти на сделку. Существом оказался древний штормовой дракон по прозвищу Вельдора, которого 300 лет назад запечатала в пещере воинственная героиня, сильнейший защитник человечества. С битвы между Вельдором и человеком прошло 3 столетия, и все эти годы он сидит в одиночестве взаперти. Дракончику из-за скуки совсем нечего делать, а со слизью хотя бы поболтать можно. Да и в целом все качества для старта дружбы между ребятами имеются, плюс оба наделены общей целью — бегство из-под пещеры. Дракону надоело сидеть 300 лет в темнице, а слизи бы тоже пора навестить открытый мир. И, заручившись поддержкой друг друга, друзья в знак доверия дали каждому новые имена. Штормовой дракон теперь Вельдора Темпест, а слизь Римуру Темпест. И как едва имена были получены, Римуру проглотил дракона в себя и по обговоренному плану вытащил Темпеста из заточения, а до определенных событий штормовой дракон отдохнет и посидит где-то в подсознании Римуру. В ту же секунду, как Вельдора был забран из тюрьмы героя, про его исчезновения распространились слухи на всю округу, по целым городам и странам. И кто бы мог подумать, что та субстанция, что освободила ужасающего дракона, будет затем продолжать бегать по пещере, кушать все подряд, учиться разговаривать с помощью летучих мышей и искать выход, который спустя несколько веселых битв все же был найден, и дверь, ведущая на свободу, стоит на расстоянии вытянутой руки. Только вот Римуру сразу не выходит, вид резко открывающихся дверей его насторожил. И вдобавок к порогу подошли самые первые люди, увиденные Римуру.
Римуру авантюристы, зашедшие в данж, видимо, по заданию. Они распределили роли и пошли проверять пещеру. Римуру же пару минут проследил за ними, но как те вошли в невидимость, интерес к ним тут же пропал. И главной целью слизи стало исследование открытого мира. Тем не менее, свобода действий подождет, так как после недолгой пробежки Римуру повстречались гоблины. Испуганные и побитые, они просят божественную слизь им помочь. Дело в том, что от Римуру исходит невероятная магическая энергия, сопоставимая с высшими созданиями, и выглядит это жутко. Так что удивляться тому, что маленькие гоблины не просто просят помощи, а вдобавок и богом его называют, не следует. К тому же, проблема у зеленых действительно серьезная. Их деревня стоит на грани распада. Последние воины, способные защищать деревушку от нападок злодейских волков, были почти все убиты или критично ранены. Поэтому вариантов у гоблинов есть два: остаться и умереть, или убежать и сгинуть в лесу от атаки еще более опасных хищников. Собственно, Римуру это понял, осознал и вынес решение великодушно помочь бедолагам своей гениальной силой. В ожидании волчьей стаи Римуру с собой излечил всех раненых, раскидал для каждого задачи и выстроил оборону. И ночью нападение армии волков было принято достойно. Гоблины и слизь смогли дать отпор, а под конец драки обезумевший от ярости глава стаи побежал на Римуру и был за это уничтожен. При этом, помимо убийства вождя, Римуру случайным образом, превратившись в копию волка, навыком переноса побежденных, смог установить тотальный контроль над выжившими волчонками и присоединил стаю к гоблинам на полную взаимовыгодную жизнь. И мало того, на защите и дружбе целых двух общин врагов Римуру не остановился. Он начал выдавать каждому имена для, скажем так, типа подарка от хорошей слизи. Однако Римуру не знал, что при выдаче имен низшим монстрам его запас маны нехило так тратился с каждым подарком, отчего желе впало в сон на 3 дня. А очнувшись, Римуру узрел удивительную картину. Все, кто получили имя, эволюционировали в свои следующие формы. Таким образом, из хиленького поселения гоблинов Римуру превратил каждого в уважаемого монстра, не считая одного беднягу по имени Габута, которому не свезло поменять внешний вид. В остальном, подарок в виде имен оказал бесконечно положительную тенденцию как на гоблинов, так и на волков. Они тоже эволюционировали благодаря своему новому вожаку Ранге, а Ранга, в свою очередь, прислуживает Римуру, так что у слизи в руках полная власть. Под его правлением ходит вся стая и глава гоблинской деревни Ригорд. Он-то и разъяснит, что делать дальше. И тут без сюрпризов. Даже с учетом эволюции, поселению надо развиваться, так как земли до попадания в клетку дракона Вильдора охранял сам дракон. С момента же его заточения все окрестности так называемого леса Джуры стали совсем небезопасными. Все виды монстров сражаются друг с другом за власть, поскольку над ними нет контроля со стороны страшнейшего дракона. Поэтому останавливаться рано. Следует продолжить усиление деревни гоблинов, и для этого Римуру по совету Габуты отправился к дворфам, дабы одолжить оттуда нескольких гениев строительства и других сложных специалистов. Как докладывают слизи, в райском городе, где и расположились дворфы, живут как самые умелые мастера, так и самые красивые эльфички. Если переманить дворфов, то любая деревушка превратится в мгновение ока в мегазащитную цитадель. Так что немедля Римуру с отрядом направился в гости к маленьким умельцам и эльфийкам. До места назначения путь не близкий, и если бы не волки, дорога бы заняла месяцы. А так, через 3 дня Римуру уже стоял на границе дворфских ворот, и, к сожалению, без нюансов не обошлось. На пункте пропуска к Римуру и его гиду по городу Габуте пристали люди, захотевшие снять с монстров легких деньжат. Благо, меркантильные уродцы быстро отлетели, не причинив вреда. Только если не считать попадание в тюрьму Римуру и гоблина за слишком шумную драку. Один из охранников объяснил заключенным, что их драка является несерьезным нарушением, но до разбирательств им надо сидеть в клетке. Впрочем, ситуация меняется, когда другие прибежавшие дворфы хором закричали об угрозе потери многих шахтеров с ужасающими ранениями. Если охрана и армия не предоставят помощь, многие погибнут. Дворфам срочно требуется тонна лечащего бальзама, который с радостью за бесплатно предоставил Римуру. Взамен он просит освобождения, и, конечно, он его получает. Охрана отпускает слизь и бонусом знакомит ГГ с самым классным кузнечным мастером по имени Кайджин. И Римуру, не теряя возможности, приглашает его и других умельцев в деревню гоблинов на подработку. Да вот печаль-беда. Кайджин уже занят важнейшим королевским заказом. Через неделю он обязан выковать 20 магических мечей. Так сказал ему министр Бестер. И руководство не волнует, что одной недели с нехваткой ресурсов и рабочей силы недостаточно для выполнения задачи в срок. Тем не менее, переживания откладываются, когда Римуру, раскидав навыки у себя в подсознании, догадался до копирования уже готового меча до нужных 20 единиц. Недельная работа готова за пару секунд. И Кайджин, разумеется, за подобный фокус примкнет к Римуру и поможет тому в деревне гоблинов. Но сначала отдых у эльфийских девушек за усердную работу и сотрудничество. Не грех и в хорошей компании
компанией развлечься, тем более, когда угощают и все за счет новых друзей. Еда, выпивка без вкуса и какие-то гадания. Магический показ возможного будущего от эльфиек тоже является частью программы, и одна из них вывела Римуру его вероятную ближайшую спутницу, девушку со шрамом. Когда он с ней встретится, неясно, но их судьба должна пересечься обязательно. А пока отдыхающих навещает тот самый министр Бестер, давший Кайджину невыполнимое задание. И уже чисто по внешнему поведению министра все встает на свои места. Человек из знатного рода явно недолюбливает кузнеца, причем ненависть выливается и на друзей бородача. Бестер облил Римуру и нагрубил всем гостям. За такое следует наказывать. И Кайджин, не распинаясь, выбил из министра все нахальство, за что он и все присутствующие попали снова в тюрьму. Но Кайджин не расстроен. Он рассказывает Римуру предысторию Бестера, как он, министр, работал на Кайджина и даже выполнял его приказы. Мужчину невероятно бесило, что какой-то бедняк за свои умения получил высокий ранг и смог добиться командования. Зависть сгубила Бестера, и тот постоянно ухудшал с Кайджином отношения, сбагривая все свои неудачи в исследованиях и в работе на своего командира. Такими темпами у Кайджина забрали звание и почет и отправили работать на кузню, но и там Бестер не оставил его в покое. Теперь же Кайджина уже точно ничего не держит в городе дворфов, и он готов признаться Римуру в верности навсегда и пойти с ним жить в деревню гоблинов. И без сомнений, для Слизи это отличные новости, но перед торжеством заключенные пройдут судебное дело, где они встретятся с королем королевства Дваргон, Газелем Дварго. На суде выносится приговор Римуру и кузнецам. Их за жесточайшее нападение на министра хотят загнать на рудники на 10 и 15 лет, но приговор отменяется, когда свое слово сказал король. Дварго спросил у Кайджина, не хотел бы тот снова вернуться на службу в королевство, и получив отрицательный ответ, Дварго, снова посмотрев на Кайджина, отклоняет принудительные работы на рудниках и просто изгоняет кузнеца с друзьями из города дворфов. Двери сюда им закрыты. И все же лучше так, чем бесконечно копать рудники или позориться извинениями перед королем, как тот же Бестер, прошлое которого вскрыли, и Дварго, узнав про вранье, лишил министра какого-либо уважения. Поэтому у Кайджина, если посмотреть, все дела наоборот пошли в гору. Изгнание — это замечательный шанс откинуть тоску по родине и приступить к работе у Римуру. Тем временем, другие трудоголики, уже знакомые нам вернувшиеся из пещеры Вильдора авантюристы, по приказу от гильдии, должны снова выдвинуться на поиски дракона и его следов. Пропажа Темпеста все сильнее давит на мир, и монстра срочно надо найти. Но ребята вымотались всего-то от похода в пещеру, а по новому приказу отряду придется прошерстить весь близлежащий магический лес Джуры. К счастью, группу из 3 человек без подмоги не оставили. Странная девушка в маске, представившись коротким именем Шизу, присоединилась к авантюристам, чтобы пойти гулять с ними. И вернемся к Слизи. Римуру активно улучшает гоблинское хозяйство, поднимает настроение приспешникам и выдвигается на проверку местности, где находит воюющих авантюристов против чрезмерно больших насекомых, над которыми возвышается та самая девушка-мечник в маске. А сняв ее, Римуру увидел под ней ту самую милашку из гадания. И с ней главный герой тут же приступил к знакомству, и, как выяснилось, Шизу в этот мир была призвана из реальности, откуда родом и Римуру. Их объединяет один мир, но совсем не одна судьба. Шизу пережила настоящий ужас в прошлом. Даже приход в этот мир для девушки стал кошмаром. Девочку еще в юном возрасте призвал князь демонов Леон Кромвель. Он использовал Шизу как испытательное оружие и вселил в ее тело огненного духа Хариса, чтобы Шизу смогла овладеть силой огня. Но сила, что была отдана девушке, оказалась невероятной для удержания, и временами героиня часто высвобождала ее не по своей воле, не только против врагов, но и союзников. Самое неприятное, что именно в промежуток отдыха в деревне Римуру Ифрит Харис смог снова взять под контроль тело Шизу, и ту в разгар беззаботной болтовни разорвало от исходящей огненной силы, и тело Шизу резко изменилось. На свет вышел Ифрит, против которого выступают друзья-авантюристы Шизу и Римуру с ранга. Вокруг огненные столбы, Ифритом в подмогу были вызваны летающие горгульи, а недавно отстроенная деревня снова упала в упадок. Однако никто не пострадал. Друзья Шизу активно сражаются против духа, а Римуру вывел всех в безопасность, и после спасения всех слабых, Слизь принял бой уже 1 на 1 с Харисом. Дух огня, конечно, может и выглядит грозно, но имбалансные скиллы Римуру, полученные им перед смертью, как, например, иммунитет к ожогам и огню, позволил ГГ захватить и вытащить из тела Шизу мерзкого чудища. Тот теперь будет храниться внутри Римуру вместе с Вильдорой. Впрочем, победой назвать извлечение духа трудновато, так как вместе с Ифритом тело Шизу покинула и сама жизнь. И пока деревня восстанавливалась от пожара, в единственной сохраненной палате выяснилось, что девушка находится
находится уже в достаточно зрелом возрасте. Она давно скитается по этому миру, и чего она только не делала. Встречала самых разных врагов, которых побеждала, используя жесточайшую огненную мощь, потом уходила в пассивный режим, подальше от сражений из-за страха перед самой собой. Она даже смогла какое-то время побыть в тишине и покое на профессии учительницы особого класса попаданцев, где детей из других миров она обучала разным урокам. Но долго оставаться в добром кругу ей было не суждено. Страх, что внутренний демон вырвется на свободу, заставлял Шизу постоянно двигаться вперед, к поиску ответа. А зачем же Леон Кромвель призвал ее в этот мир? Что любопытно, во время странствий Шизу смогла повстречать героя, возможного человека, того, кто запечатал штормового дракона в пещере. С ней Шизу удалось поговорить о демонических проблемах. Героине позволила призванный поплакаться в грудь и дала на будущее бедняге маску, артефакт, позволяющий скрывать магическую силу Ифрита. Но кто же знал, что дух рано или поздно сможет прорвать себе путь наружу. Так что сейчас, оставшись без духа, который одновременно использовал тело Шизу и поддерживал в ней жизнь, девушка лежит на кровати и просит Римуру об одном одолжении. Просьба Шизу — это поглощение ее Римуру, а также она, еле живая, дает главное задание Слизи — найти Леона Кромвеля, чтобы получить несколько ответов. Римуру, естественно, соглашается на исполнение последнего желания, и, поглотив Шизу, тем самым успокоив ее душу, он плюсом сумел воплотить в себе человеческое тело, миниатюрную модельку погибшей Шизу. Из-за похожей внешности у грустных бывших друзей этот вид вызвал слезы. Жалко, что не все смогли попрощаться с девушкой, которая постоянно заботилась об окружающих. Впрочем, впадать в депрессию за потери никто не собирается. Напротив, вслед за полученным человеческим телом, Римуру приступил к исследованию самого себя, посмотрел на себя со стороны, изучил новые грозные скиллы, попробовал нацепить на себя прощальный подарок маску от Шизу и, как кстати, вызвался на подмогу Кранга. Волк с гоблинами обходили территорию и наткнулись на вражеский отряд огров. Бой гоблинам дался непросто, поражение пришло быстро. И сейчас Римуру стоит один против 6 совсем недружественно настроенных монстров. Объяснение ситуации и дипломатическое решение проблем сразу отклоняется, так как по рассказам злых огров, на их деревню недавно напал демон в маске. Так что всех увиденных противников с масками они встречают клинками наготове. Благо, Человек-слизь обладает несравнимой магической силой. Серьезно, даже легкие для выполнения Римуру умения остальным кажутся невозможными. И благодаря устрашению, главный герой все же смог утихомирить мстительных огров. А обговорив положение тех и других, вскрылась информация, что Римуру не является демоном, напавшим на чью-то деревню, и вся драка была недопониманием. Настоящий враг, опять же, по словам огров, был в совсем другой маске, и бонусом за спиной у него под крылом была армия орков. А орки по истории этого магического мира никогда особо не выделялись. Те же огры куда сильнее, но что-то изменилось в поведении врагов, и они не только разнесли деревню огров, но и продолжили свой смертоносный путь дальше. Такими темпами армия орков захватит огромную площадь, и если уж огры не справились с ними, то и представить страшно, что случится с остальными. Римуру полностью согласен с идеей остановить угрозу, а потому предлагает ограм стать под его начало, жить в деревне гоблинов и работать со всеми вместе. Конечно, отказываться от щедрейшего предложения огры не стали, и спустя день раздумий глава разбитого клана поклонился Римуру в верности, за что он и вся его команда получила от Слизи имена. В итоге эволюции глава клана Бенимару, старейшина Хакуро, секретарша Шион, принцесса Шуна, шпион Соэ и кузнец Курбей окончательно освоились в деревне. И покуда Римуру обогащался союзниками, в другой общине, ящерском роде, происходит паника и страх. В их сторону идет зомбированная армия орков, и король ящеров не видит выхода лучше, как заручиться поддержкой еще каких-нибудь поселений и деревень. Для выполнения поручения по поиску друзей был выбран единственный именованный ящер, сын вождя Габел. Получив имя от некого демона Гельмуда, он апнул свои характеристики и с того момента считается вторым по силе в семействе ящеров. Его превосходство над сородичами сделало из Габела слишком самовлюбленную личность, которую продолжают возвышать его подчиненные. Это нелепое уважение как раз и послужило фактором старта нового конфликта. По поручению отца Габел должен был обзавестись соратниками на континенте, но молодой подход ящера, напротив, привел дурачка к мелкой стычке между деревней Римуру и отряда Габела. Именованная ящерица своим блистательным шоу и неподобающим поведением вызвала у предполагаемых союзников лишь ненависть, за что Габел был избит и послан на поиски других помощников. И без сомнений, в разгар нашествия орков, о котором своевременно доложили Римуру, хорошим общинам и поселениям надо сплотиться против общего врага. Армия орков нешуточная. Шпион Суэй насчитал более 200 тысяч единиц, а управлять подобной стаей способно только одно существо — пробудившийся лорд орков. И как раз при упоминании лорда орков на совещание деревни Римуру к ним в переговорную ворвался
ворвалась некогда пропавшая на десятилетия Дриада. Сестра Трейни прервала свой сон из-за чувства тревоги. Орки с лордом представляют опасность всему лесу Джура, и лишь поселение Римуру обладает необходимой мощью для противостояния. Впрочем, для уверенной победы желательно организовать хоть какой-нибудь союз. Опять же, сотрудничество с ящерами из-за дурачка Габела отменять не следует, так как сам король довольно мудрый правитель с достойной армией. Посему от Римуру к народу ящеров был направлен Саэй, чтобы обговорить детали и закрепить содружество. Однако планам двух деревень было не суждено сбыться. Побитый Габел попался в руки к реальному клоуну Лапласу, один из могущественных монстров, состоящих в альянсе Арлекинов, сумел перевернуть эмоции Габела в свою пользу и заставил ящерицу пойти против своего отца. Видите ли, именованной ящерице не нравится подход Папани к войне, а потому он с преданными друзьями решил свергнуть короля и сесть на его место, и взяв под контроль народ, он приказал тут же атаковать армию орков без помощи Римуру, и это решение было далеко не лучшим. К удаче же Габела, Римуру все равно подготовил маленький отряд лучших воинов-огров и побежал к ящерам на подмогу. И если бы Римуру хотя бы на час не успел, то войско ящеров было бы разгромлено полностью. Орки оцепили выживших ящеров и их юного лидера. Конец жизни был близок, но умирать Габелу сегодня запрещается. Ровно по таймингу в бой ворвались огры. Каждый из них с идеей мести за свой клан приступил к тотальной аннигиляции орков, и с этим они справляются на ура. Тысячная армия разносится в пух и прах. В здравии находится только лорд орков. Кстати, за битвой также наблюдает один любопытный демон — Гельмут, что когда-то даровал имя Габелу, чему тот был бесконечно рад. Сам же Гельмут, резко выясняется, как раз и руководил самолично планом по созданию армии орков. А если быть точнее, то Гельмут подарил имя их предводителю, вследствие чего на свет и появился лорд орков Гельд. Огромный, постоянно голодный орк. Вот кого сотворил демон. Тем не менее, созданный его руками монстр при случайных обстоятельствах узнал, что в игре Гельмуда он считается обычной пешкой. Гельмуд собирается превратить Гельта в подобие князя тьмы и управлять им как бессмертной марионеткой. Одним словом, над свободой Гельта сгущаются тучи. И раз на то пошло, то зачем ему дальше прислуживать демону? Логично? Конечно. Вот Гельт и не медлит и сносит голову с плеч своему бывшему хозяину, а избавившись от начальника и съев его остатки демонического тела, Гельт смог самостоятельно эволюционировать до финальной фазы зверя. Отныне Гельт стал орком бедствия, ищущим постоянного пропитания. Против такого создания даже огры не в силах ничего поделать. Последним героем с возможностью сражения со свином раз на раз можно выделить лишь Римуру. Сверхсильная слизь в человеческом обличии подключает к драке автобой. Редчайшая возможность навыка Мудрец. Навык является своего рода искусственным интеллектом внутри головы Римуру. Владелец данного навыка в момент автобоя не должен делать абсолютно ничего. Спокойно себе смотри и анализируй врага, чтобы позже, выйдя из автоматического режима, с готовыми слабостями Гельта, одолеть того излюбленным скиллом слизи поеданием. И какая ирония, монстр, чьим рассудком движет постоянная жажда в еде, был поглощен слизью. Конец же истории лорда на самом деле довольно грустный, ведь из-за поеданием Римуру Гельт не был просто убит. Перед исчезновением он успел показать слизи свое прошлое, то, как весь народ орков погибал от истощения. Еды не было, дети рождались еле живыми. Всего, чего хотел потерявший надежду в справедливость глава орков, это счастье своим подданным. Но его благородная цель была испорчена Гельдом, который воспользовался положением отчаянного свина и подгреб под себя весь его народ. Перед смертью же Гельту Римуру не просит простить его, но другие орки не виноваты в его ошибках. Римуру это понимает и не станет перекидывать грех Гельта на выживших сородичей. Подытожив, Римуру собрал всех народов обители леса Джуре и организовал собрание, на котором объявил об создании всеобщего альянса зверей. Федерация леса Джуре по плану Римуру объединит в себе ящеров, орков, оргов и гоблинов, а сама слизь, по предложению хранительницы леса Дриады Старшей, возносится в лорда и хозяина этих земель. Всех такой расклад полностью устроил, и на время в лесу Джуре настал мир. Даже вражеские народы орков и огров помирились, а предателя Габела за измену власти всего-навсего изгнали и не посадили в тюрьму. Он еще и смог к Римуру примкнуть и припеваючи жить у гоблинов. Хотя радужный период леса соблаговолил потревожить знакомый Римуру, король дворфов. С эпичным прилетом на Пегасах он решительно пригласил слизь на проверочную дуэль. Если Римуру выживет после атаки Газеля Дварга, то он с радостью примет его федерацию как союзная. И несомненно, главный герой не подвел свое имя и честь. Он справился с дуэлью от короля и завоевал себе одобрение. Теперь Дварка не только принимает Римуру как союзника, но и предлагает выступить ему на следующий уровень — создание собственного государства слизи имени Темпеста Джуре. Так как владения Римуру сейчас оцениваются даже серьезнее, чем у Дварка, то в знак показательного союза король подкидывает
делает новообразованному государству всякие подарочки, связи, советы и умных людей. Да, бывший предатель-министр изменился и больше не хочет гнаться за имперскими амбициями. Собственно, город Римуру наполняется, пока другие сидят и завидуют. Князь демонов Клейман как раз из таких. Постоянно наблюдает и шпионит за слизью, в надежде урвать ценную информацию о владельце леса Джуры. По его разрешению, к нему вылетела навстречу одна из его подчиненных, княжна Милинава. Девушка, несмотря на внешний вид и ребяческое поведение, является старейшим лордом-демоном из ныне живущих. И хоть от ее образа у окружающих появляется сомнительное ощущение, ну, честно, Миля одета так, как будто не вызывает опасности. Все же внутренняя сила демоницы запредельна, и наш Римуру, встретив гостью, моментально это понял. Если ему придется с ней драться, то 100% из-за битвы пострадает рядом стоящий город. Колебать мирных жителей нельзя, и поэтому слизь без боя управляется с Миле, подкупив няшку вкусняшкой. А накормив розоволосую княжну, Римуру смог получить от нее парочку интересных новостей. Во-первых, она очень хочет подружиться с богоподобным голубым желе. Во-вторых, от Мили ГГ узнает, что в этом мире есть несколько разных титулов правителей, и раз Римуру стал лордом, то ему лучше знать об всей иерархии. Конкретно у демонов все строится на столпах, основе сильных бойцов, подчиненных, таких как Мили, а возвышаются над ними князья. Их есть несколько, и каждый князь считается врагом другого, но войны они не ведут, ибо у каждого есть сдерживающий фактор, не позволяющий идти друг на друга. И раз Римур по величине своей территории резко превзошел почти всех князей демонов, ему по совету Мили лучше не расслабляться. Тем более, внимание, день за днем обновляющийся город Слизи привлекает все больше, и на аудиенцию с главой Джуры Темпеста хотят попасть даже представители далеких земель. К Римуру из царства Юразании пришли посланники князя Зверолюдей. Переговорщик Фобио с товарищами завалились в город Слизи и мгновенно были избиты княжной Милли за наглое поведение. Зверолюди народ гордый, а Фобио, наверное, самый зазнавшийся из всех, пришел к ГГ не с предложением о взаимном мире. Нет, он решил просто подчинить этот город к своему хозяину Кариону. Но Римуру отказывается, и понятно почему. Слизь уже долго считает себя сильнейшим, так зачем ему идти на покорность? Отчего, дав решительно отрицательный ответ, лорд леса Джуры отпускает Фобио и его друзей обратно на родину без выполненного задания. По делам, нефиг было так некультурно врываться. Отправив восвояси быдло дурачков, Римуру продолжил вершить лордские повседневные дела. На очереди встреча с компанией из торговой державы королевства Ханс, с попутно проходящим гильдмастером гильдии из королевства Брумунда. Люди, как и звери с демонами, тоже начали ощущать могущество Римуру, и гильдмастер пришел к Слизи за тем же, зачем и остальные – организовать хорошие межгосударственные связи. А вот торговая держава с переговорщиком Фарменасом тут не для поддержания дружбы. Их поручением в лесу Джуры было уничтожение лорда орков, но раз орк уже побежден, то весь их поход был напрасным. Понятно, что Фарменас этим нереально огорчен. И вдобавок, если слухи про то, что какая-то слизь с монстрами сами одолели столь серьезного врага, разойдется по континенту, то репутация других государств может пошатнуться. Римуру осознает риски. Любые внезапные изменения в государствах – это чаще всего не к добру. Так что с Фарменасом ГГ поступает максимально положительно. Слизь отдает ему право на победу над орком, и Римуру не против, если победителями в новостях будут считаться люди, а не он. Уладив же все отношения с людьми из двух королевств, нас перекидывают обратно к демонам. Клейман, что так любит следить за слизью, явно замышляет какой-то план. А также мы узнаем, что именно Клейман руководит клоунским отрядом, в который входят толстый Футман, хитрый Лаплас и веселая Ти-Ай. Клоуны работают на Клеймана как шпионы, в бой не вступают, но постоянно дергают за ниточки важных персонажей. К тому же, по словам Ти-Ай, их компашка уследила признаки пробуждения некого древнего создания под названием Карибдис. И именно это произвело в Клеймане большую улыбку. Карибдис, перерождаемый по столетиям монстр, что по легендам сопоставим с угрозой от князей тьмы, готов выйти из спячки, и Клейман хочет увидеть его в действии. Но для полноты картины и демонстрации его силы, Карибдису потребуется свободное тело для духовного сосуда, и отдав приказ клоунам найти такое тело, Футман с Ти-Ай быстренько подобрались к вероятной цели. Их взор пал на Фобио и внутреннюю злобу зверочеловека. То, что он не смог подчинить себе город, означает его провал, а вернуться на родину князю он не может. Честь Фобио не позволит ему с пустыми руками жить дома. Лучшего кандидата на роль тела для Карибдиса не найти. И клоуны приступили к действиям. Они втерлись в доверие к Фобио, рассказали про месть княжне, которая его ударила, и тот сразу заискрился этой идеей. Видимо, стать просто очень сильным и является его мечтой. Но способы получения силы бывают разные, и Фобио выбрал худший из них. А как только молодой согласился на план клоунов, к Римуру прилетела Дриада. Сестра старшей хранительницы леса докладывает, в город Слизи летит настоящий кошмар. А предупрежденная слизь с лучшими воинами вышла на оборону. Грядущее сражение будет
Нет, не сказать, что великим, но важным точно. Противник Римуру — это громадная летающая рыба, стреляющая чешуей и регенерирующей с бешеной скоростью оболочкой. Атаки огров и других солдат не вносят ощутимой пользы. Даже Римуру не может пробить броню так, чтобы Карибдис спал. Однако, при очередной оценке силы рыбы, ГГ, посмотрев прямо в глаза врагу, услышал странные звуки, похожие на слова, а говорит Карибдис про княжну Наву. Пазл сложился. Римуру подзывает сонную девушку и демонстрирует ей нового друга, с которым Милли славно повеселилась. Уничтоженный одним заклинанием Карибдис исчезает прочь, и бездыханное тело Фобио оказывается на земле. И излечив же парнишку, трибунала над ним никто устраивать не станет. Да, зверочеловек допустил ошибку, повелся на каких-то клоунов и их легкую добычу силы, но ведь никто не пострадал, все целы. Поэтому Римуру, попросив Фобио не тревожить древних демонов, разрешает тому уйти с миром. Впрочем, без увечий Фобио все же не оставили. За провинившимся вернулся его князь Карион. Он, дав отцовского леща подчиненному, принес глубочайшие извинения Римуру и заключил с ним мир в качестве долга за причиненное неудобство. Сходным образом Слизь укрепил мировую позицию своего государства и, наконец, с чистым сердцем и спокойствием за свой народ приступил к главному — исполнению пожелания покойной Шизу. Девушка мечтала снова увидеть перенесенных детей. Отрывок обучения в школе был одним из ярчайших событий в этом мире, а также она хотела бы поговорить с демоническим князем Леоном Кромвелем, узнать, для чего ее перенесли сюда. Начать Римуру решил с более простого дела — встречи с магическими школьниками. Для старта ему потребуется карта континента, магическая маска, чтобы скрывать свой потенциал, и ранга. На нем он сможет добраться до точки назначения всего за 3 дня. И вот он, город людей. Первая официальная населенная столица государства Индрасия. Столько людей в одном месте Римуру не видал давно. С момента перемещения аж 2 года. Глаза разбегаются от обилия технологий и знакомых бытовых вещей. Но ГГ тут не на экскурсии. Пора работать и познакомиться с гранд-мастером города Юкой Кагуразакой, в бывшей жизни японцем, из мира, где Римуру умер. Юка в Индрасии присматривает за призванными с земли детьми. Также он является бывшим учеником Шизо и поэтому хорошо обучен бою. Римуру это почувствовал на себе. И объяснив ситуацию и показав Юка маску его учителя, они оба приступили к обмену любезностями из прошлой жизни. А завоевав доверие, Юка пригласил Слизь в школу призванных. Но перед знакомством с детьми мастер рассказал поподробнее о людях, которые призываются в этот мир. Способов есть 2. Один — это обычное чудо-перерождение, как с Римуру. Второй вариант куда более жестокий. Так как государствам в этом мире известна мощь иноземцев, по статистике все пришедшие люди из другого мира всегда сильнее остальных организмов. Власти каждого региона создали специальный ритуал, позволяющий призывать из другого мира еще живых созданий. Впоследствии призыва в голову новым людям запечатывается закон, не разрешающий нарушать команды призывателя. Разумеется, люди из других миров стали для этой реальности мощнейшим оружием. Считайте, что все, у кого получилось поставить к себе на службу призывника, резко выросли по силам в десятки тысяч раз. Но на этом безумие не заканчивается. Под призывы начали попадать дети, и это грустно. Юка дополняет, мол, перенесенные дети не могут сдерживать в себе немыслимую магическую силу, из-за чего в период до 5 лет призванные малыши погибают. Эта участь, скорее всего, и ждет учеников Шизо. Смерть неизбежна. Тем не менее, Римуру не бросает затею заботы. Выслушав Юка и войдя в положение, он все-таки знакомится со своим новым классом, где будет выступать в роли учителя-заместителя Шизо. Слева направо его встречают юные непоседы. Умеренный Гейл Гибсон, рыжий Кенья Мисаки, застенчивый Рёта Сакигучи, веселая Алиса Ронда и с чем-то знакомой внешностью Хлоя Обер. При знакомстве же у Римуру в голове крутилась одна мысль: как спасти этих бедолаг от неминуемой смерти. В них всех ярко горит желание жить, у них столько приключений еще впереди. Должен же быть способ хотя бы продлить 5-летний срок, и возможно выход есть. Римуру вспомнил про случай Шизо. При переносе в ее тело был вселен дух огня. Ифрит, каким бы он плохим ни являлся, но он, по сути, поддерживал жизнь в своем сосуде, а как только его вытянули из тела, Шизу сразу же увяла. Вероятно, если подселить каких-нибудь духов в тела учеников Римуру, то и их удастся спасти и дать им время на жизнь. Но вопрос, где достать этих самых духов, остается открытым. Лишь спустя несколько месяцев в столице, спустя кучу уроков и сближения с детьми, спустя парочку происшествий, Слизи удается найти девушку, родом из деревни, лежащей рядом, со входом в духовное убежище. Что ждет внутри данжа, не ясно. Но ради спасения юных жизней, Римуру готов рискнуть. Все равно он не должен никому проиграть. По навыкам ему не встречалось равных, защитить учеников для него не проблема. Между тем, герои успели пройти пару метров в духовном лабиринте, как вдруг в головах у каждого возник голос смеющейся девушки. В промежутках смеха голос предлагает испытание Римуру. Если Слизь победит злого моба, то тогда ГГ получит ответы на вопросы.
границы. Если нет, то на нет и суда нет. Благо, робот-босс оказался хоть и с виду серьезным, наяву же Римуру без паники и страха поглотил машинку. Победа присуждается ГГ, так что на сцене проявляется фея, хранительница духовного данжа. Мелкая, с тундерским характером, честно говоря, не вызывает ничего, кроме раздражения. Но это зря. Расспросив поподробнее про духов и поведав о плане главного героя, фея представилась новым именем. Она и есть сама королева духов Рамирес. Увидев детей и их нелегкое положение, она согласилась Римуру помочь в спасении. Для привлечения духов ребятам понадобится нагрянуть в их пристанище. Священное место, где концентрация магии высока, подобно пещере Вильдоры. Тут любое действие детей может привести их к встрече с духами и Римуру. С Рамирес предлагают каждому по очереди помолиться или как-то по-другому повзаимодействовать с незримыми сущностями. Из важного, призвать каждый из детей может в принципе любого духа, как малого, так и высшего. Разница очевидна в силе. Что интересно, некоторым из учеников Римуру захотел помочь в получении духа. Он применил один из своих навыков под названием метаморфоз и смог сконцентрировать духовную силу в телах детей без побочных эффектов. Правда, его способ эдакой перестраховки на всех не понадобился. К примеру, к Мисаки спустился высший дух, обладающий сознанием, поэтому концентрировать его не надо. Он и сам с радостью влетит в рыжего. Добавить к списку следует и Хлою Обер. У нее вообще вышло вызвать не стандартного духа, а бывшего человека, на которого на секунду откликнулся спящий в Римуру Вильдора. Что конкретно влетело в Хлою, сказать сложно. Секрет на время сохранится. Понятно одно. Хлою оберегает нечто могущественное. А завершив ритуал, Римура с детьми, отблагодарив королеву духов, с счастьем поплыли домой в столицу. Духи в телах позволят прожить еще много лет каждому ребенку. Ну и Римуру, получается, выполнил первое обещание Шизу. Он потратил месяцы на заботу об учениках, спас их от смерти и теперь начнет навещаться к ним в школу. Как хороший друг и наставник, перед прощанием и возвращением в лес Джуры, Римуру оставляет подарок Хлое, маску Шизу, которая будет напоминать о нем, пока тот находится в разъездах. На сим первая половина истории перерожденной слизи заканчивается, и тонну дополнительной информации нам уже покажут в продолжениях, которых совсем немало. В них, как я понимаю, детальнее раскроют прошлые походы Шизу и Завы и как она сражалась с демонами. Также нам продемонстрируют нынешнюю жизнь государства Римуру и познакомят с новыми персонажами. В целом, продолжение у аниме по первому взгляду будет очень сочное. Но сейчас не о них, а пару слов напоследок. Аниме о моем перерождении в слизь — это большая история. Придуманный мир получился, на мой взгляд, интересным. Под конец появились намеки на еще более глобальные отношения между государствами, введение дополнительных персонажей и раскрытие сил князей демонов и самого Римуру. В общем, судить это произведение по одному сезону сложновато. Можно лишь пройтись по техническим деталям. Рисовка стандарт 2018 года. Все выглядит как достойная работа. Опенинги, а точнее первый опенинг, мне прям безумно зашел. Слушать приятно. Думаю, мое знакомство со слизью на одном сезоне не окончится, и кто знает, возможно и все продолжения появятся на канале, хотя рановато об этом говорить. Ну а на этом у меня сегодня все. Всем огромное спасибо за просмотр и скоро увидимся. Пока-пока.